Никто никогда не хочет хоронить собственного ребенка, но эта история становится еще более драматичной, когда мать совершает нечто странное на похоронах своего сына. Маргарет была капитаном группы поддержки футбольной команды своего университета, в то время как ее будущий муж Джим был обычным студентом. Во время учебы в колледже он не участвовал ни в чем выдающемся. Джим всегда держался в стороне и старался как можно меньше общаться с людьми. Это действительно заставляло его казаться странным, но он никогда не беспокоился о том, что о нем думают люди. Джим был поразительно красив. Ему не нужно было прилагать особых усилий, чтобы стать привлекательным. Маргарет, напротив, была всеобщей любимицей. Она была красивой и стройной. Ее голос звучал жизнерадостно всякий раз, когда она находилась в зале. В ней было что-то по-настоящему привлекательное. Она осознавала свое женское обаяние и использовала его на полную катушку. Не прошло и года после окончания колледжа, как Маргарет родила их первого ребенка. Они назвали его Эдвард. У него были шелковистые волосы, как у Маргарет, и красивые глаза, как у Джима. К сожалению, Джим и Маргарет не были финансово стабильны. Беременность Маргарет наступила слишком рано. У них не было достаточно времени, чтобы найти хорошую работу или хотя бы начать собственное дело. Их родители тоже были против того, чтобы Маргарет становилась матерью в столь юном возрасте. Итак, Маргарет и Джиму пришлось работать, не покладая рук, чтобы прокормить Эдварда. Их доходов хватало только на оплату некоторых счетов, но, несмотря на трудности, Джим и Маргарет решили пожениться. После свадьбы пара переехала в другую страну. Этот переезд был попыткой увеличить их доходы и лучше заботиться о сыне. Джим нашел работу местного инженера и инструктора по фитнесу, в то время как Маргарет работала торговым представителем в развивающемся бизнесе. Она была очень хороша в своей работе, но ее зарплаты было явно недостаточно для жизни, которую она себе представляла. Так продолжалось некоторое время, пока Маргарет не получила значительное повышение по службе. Новая должность, которую она заняла, повысила ее зарплату в несколько раз. Одним из первых, что они сделали, было приобретение новой квартиры. Кроме того, Эдвард мог бы поступить в лучшую школу, а Джим смог бы продолжить свое образование, чтобы получить более прибыльную работу. Их жизнь начала налаживаться. Родители Маргарет перестали беспокоиться о благополучии своей дочери. До этого они постоянно сомневались в том, как живет их дочь. В какой-то момент они даже попросили Маргарет развестись с Джимом и вернуться к ним домой. Они сделали такое заманчивое предложение, что Маргарет несколько дней размышляла об этом, несмотря на то, что сразу же отказалась. Но теперь все это было в прошлом. Прошло 2 года с тех пор, как Маргарет получила столь необходимое повышение. Джим также нашел работу с более высокой оплатой. Через некоторое время они купили свою первую машину и переехали в престижный район. Но вскоре они начали замечать в Эдварде что-то странное. Он всегда неохотно вставал с постели, его кожа была бледной, и он жаловался на постоянные головные боли. Родители подумали, что это из-за того, что они переехали в новый район. Вскоре после этого они заметили, что Эдвард часто страдает от озноба и высокой температуры, поэтому отвезли его в больницу. После того, как врач провел ряд анализов, у маленького мальчика был диагностирован хронический лейкоз. Маргарет чуть не упала со своего места, когда услышала заключение врача, но Джим был достаточно крепок, чтобы удержать ее. В течение следующих нескольких минут Маргарет была погружена в свои мысли. Ее реакция немного встревожила Джима, и интуиция подсказала ему, что за реакцией супруги кроется нечто большее. Он не мог спросить об этом по дороге домой, так как знал, что Маргарет не расскажет всей правды. Он решил дождаться подходящего момента. Поездка домой прошла спокойно. Джим время от времени разговаривал с Эдвардом, в то время как Маргарет смотрела в окно с выражением отчаяния на лице. Джим беспокоился за нее, но в то же время злился из-за того, что она не могла контролировать свои эмоции перед Эдвардом. Маленький мальчик, скорее всего, винил себя за выражение лица своей матери. Когда они вернулись домой, Джим попытался разговорить супругу, но она сразу же поднялась в спальню с печальным выражением лица. Маргарет оставалась такой же в течение следующих нескольких дней. Она почти не разговаривала с Эдвардом, в то время как Джим мог только беспомощно наблюдать.
Он взял отгул на работе, чтобы присмотреть за сыном, пока Маргарет все глубже вживалась в новую роль, которую сама для себя придумала. Новое настроение Маргарет вызывало тревожное чувство. Все это было слишком странно, и Джим никогда раньше не видел ее такой. Однажды, играя в саду, Эдвард внезапно потерял сознание. Маргарет все это время наблюдала за ним. Она закричала от ужаса, когда увидела, что сын упал на землю. Она бросилась вниз по лестнице, а Джим последовал за ней. Когда Джим увидел Эдварда, лежащего на земле, он поднял его без малейшего усилия. Они поехали прямо в больницу, и Эдварда госпитализировали. Джим, наконец, смог перевести дыхание, пока Маргарет тихо всхлипывала. Джим сразу же пришел в ярость и обвинил ее в пренебрежении к сыну. В этот момент он не отдавал себе отчета в том, что говорит. Его переполняли эмоции. Маргарет только посмотрела на него и ничего не сказала. Ее неожиданная реакция на обвинение заставила Джима прийти в себя. Он тихо сел рядом с ней, не зная, извиниться ему или изобразить гнев. Следующие несколько минут молчания показались ему вечностью. В этот самый момент Маргарет сказала Джиму то, что он всегда хотел услышать, с того самого дня, как они узнали о болезни Эдварда. Она потеряла лучшего друга детства, который умер от лейкемии. Его тоже звали Эдвард. Он умер, когда она была в походе. Эдвард настоял, чтобы Маргарет отправилась в путешествие без него. Он знал, что его время почти истекло, и не хотел, чтобы его лучший друг видел, как он умирает. Маргарет вернулась с замечательными приключенческими историями, но обнаружила его постель аккуратно застеленной и пустой. Когда она узнала о его кончине, она выплакала все слезы. Это была самая ужасная новость, и она несколько дней ничего не ела. Увидев, что ее сын проходит через такое же испытание, она вспомнила о своем покойном друге. Вскоре их пригласили в кабинет врача, где он рассказал о состоянии Эдварда. Шансы на то, что мальчик выживет, были малы, но врачи все равно сделают все возможное. Следующие несколько недель Эдвард принимал тяжелые лекарства, но все равно слабел и терял вес. В течение этого периода Маргарет практически жила в больнице. Она не могла смириться с мыслью о том, что оставит Эдварда и, вернувшись, обнаружит его мертвым. Это было бы невыносимо. Врачи назначали ему одно лекарство за другим, но это было бесполезно. Субботним вечером, после того, как она прочитала ему его любимую сказку, Эдвард сжал ее ладонь и улыбнулся. Его улыбка глубоко запала ей в душу. Маргарет знала, что это прощание. Она позвала Джима в комнату. Они стояли по обе стороны кровати Эдварда, а он крепко держал их за руки. После нескольких мгновений молчания Эдвард испустил последний вздох. Родители вызвали врачей, которые объявили время смерти и вынесли Эдварда из палаты. В день похорон, после того, как священник закончил молиться над телом Эдварда, Маргарет сделала нечто, что застало всех врасплох. Как только гроб с телом Эдварда начали опускать в яму, Маргарет начала кричать и плакать, что хочет в последний раз взглянуть на своего сына. Хотя все были удивлены ее просьбой, Джим умолял их позволить ей сделать то, что она хочет. Но вместо того, чтобы посмотреть на него, она обняла его и нежно поцеловала, а по ее лицу текли слезы. В то же время она продолжала говорить: «Я всегда буду любить тебя и позабочусь о том, чтобы твои братья и сестры тоже знали о тебе. Ты всегда будешь моим малышом». Дорогие зрители, что вы думаете о первоначальной реакции Маргарет на состояние ее сына? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.